Всем доброго прибодрого. Сегодня у нас в работе вот такая вот машина. Hyundai 297А. Здесь заказчик говорит, что проблемы с мотором. Мотор троит и т.д. и т.п. Сейчас запустим, посмотрим, что на самом деле происходит. Стучит какая-то. Сейчас будем снимать, сначала промывать клапанную крышку, чтобы у нас грязь не попала. И форсунки на стенд. Здесь вот такой вот интересный глушитель стоит еще. Сваренный из баллона пропана или из чего это сварен? Кислородный. Баллон. Мангал можно сделать еще сразу. Открыть и накидать туда мясо и запустить машину. Тут, конечно, ветричка ужасная. Прошу прощения за звук. Вот сейчас надо снимать здесь рампу. Рампу дергаем. Штуцера. Нужно будет открутить вон те крепления. И все, вынимать отсюда форсунки. Вот тихонечко идет у нас процесс демонтажа. Снял рампу, трубки. Сейчас все будем дальше снимать. Все это дело. Вот проблема. Вот эта вот часть не откручивается. Сейчас надо ее как-то сбить. Вскрыл я, значит, клапанную крышку. Под клапанной крышкой виднеется картина маслом. Тут масло, походу, меняли очень давно. Ну все, сейчас будем снимать все коромысла, отстегивать проводку, потом откручивать вот это, вынимать их и выдергивать форсунки. Форсунки демонтированы. Все инструменты. Все испачкал. Да, вот сверху поставим сейчас. Положим, чтобы вода не затекла. Вот. Давненько я так не пачкался, слушай. Даже вон все инструменты тут. Черный гуталин. Форсунки демонтировали. Форсунки сейчас увезем в ремонт. Топливную рампу под промывку, потому что там внутри ржавчина. Возможно, даже
Промывать нечего, придется менять на новый. Потому что это очень плохо, когда ржавчина. Вот, на этом все. Всем спасибо за просмотр. До свидания.